Всем привет! С вами Андрей, мы продолжаем проходить запалист. С Марией все плохо, как всегда. Чувствую, скоро мы вылетим с работы. Это я, заново проходить эту игру не буду, потому что, это все заново опять. Не хочу. Как это, на какую концовку придем, на такую придем. То есть, это если игра закончится, я перепроходить ее не буду. Хорошая музыка, начинаем день. Kingston оказался членом банды под названием Sandy. Он может помочь вам уничтожить банду, если вы сделаете его своим информатором. Джей, разве уж ты затеял охоту на члена банды? Нужно помнить, что они узнают об этом. Если они прознают об этом, ты покойник. Чем хуже ваши отношения к мафии, тем выше шансы, что они начнут что-то подозревать. У нас отличные отношения с мафией, так что допросись. Генри Санди хотел стать футболистом, делал успехи в школьной команде, но слабое сердце не позволило ему играть в футбол на профессиональном уровне. Занятия спортом приучили Генри хорошо переносить физическую форму, физическую боль. Учился он неважно, но связи Сэндов помогли устроить его в транспортный колледж. Где Генри познакомился со своей будущей женой. Вскоре у них появилась дочь Мариэн. После колледжа Генри начал работать в автопарке Сэндов. Однажды он уснул за рулем, вылетел с собой с дороги в реку и чуть не утопил жену и маленькую дочь. На почве сильного стресса от пережитого у него развилась аквафобия, то есть боязнь воды. В 41 год Генри Сэнд был посвящен делам семьи и начал руководить всем транспортным обеспечением мафии Сэндов. Его дочь с успехом занимается балетом. Генри гордится ее талантом. В 49 лет перенес инфаркт, был в состоянии клинической смерти. Теперь у него в груди стоит кардиостимулятор. Медицинские счета загнали Генри Сэнда в долги. Он всегда считал, что семья ему
не доплачивает, но не решался на махинации за спиной у своих боссов, как делали некоторые его коллеги. Давайте посмотрим. Генри Сен. Так, ну блин, тут про дочь. Так, где про дочь? Где про дочь? А про дочь Н ничего не сказано. Так. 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 Я что неправильно? А она балетом занимается. Не подумай, семье, что с ней станет, если ты пойдешь в тюрьму за то, что отомстил за свою дочь, кто же сплатится к медицинским мечтам. Давай я скажу, как все было. Ты взял незасвеченную точку из своего автопарка, выследил журналпацию и переехал его, от машины избавился.
Он не требовал деньги, погодите. А он не решался. Это я помню. Не напоминаете, доктора хуже вампиров. Правильно ответили. Быть мужиком, мы помню. Прими ответственность за то, что сделал. Твое сердце не выдержит тюрьмы, однажды ты уже чуть не умер. Я знаю, что твои коллеги прикарманивают деньги мафии. Просто расскажи мне в таком случае. Стоп, у него разве сердце? У него же не сердце. Да, у него не сердце. Значит, ладно, слышал одну историю. Мы его раскололи. Мы его раскололи. Начать. Если может, соп, давайте. Простите. Как я могу до завтра избавиться, если они сегодня не на работе. Это смена а они в смене Б. Где? Может быть, где здесь. Так, тут в 5. Тут 5. Надо смену Б. Здесь. Пожилой мужчина пожаловался, что в подъезде его дома маячит подозрительный парень. Но он точно здесь не живет. Я всех соседей в лицо знаю, думаю, он продает наркотики, считает мужчина. Бред. Давайте езжайте, так кража расследования началась. Я не буду никого увольнять, вы что?
Ай, блин, у меня же еще Серия не убийца. Я-моё. Вот, я так и знал. Не буду их никого менять, вы что? Пусть вы что хотите со мной делайте, но менять никто не будет. Так, нападение с применением огнестрельного оружия. Мужчина напал на продавщицу цветочного лотка, когда она отказалась давать ему букет роз в долг. Очевидцы сообщают, что мужчина ударил продавщицу в рукоятке пистолета, обмотал ей горло упаковочной лентой и стал душить, приговаривая, я же по-человечески попросил. Ну и что, деньги-то ты не заплатил? Давайте вот так. Они должны справиться. Там один мудак. Один. Что-то день какой-то. Нормальный. О, захват заложников. Ледовая арена Кристофера Трансенда. Вооруженный человек, обмотанный предположительно взрывчаткой, стал рядом с аттракционом и требует немедленно демонтировать эту опасную дрянь. На чертовом колесе застряли посетители с детьми. Преступник не дает им уйти. Спецназов, казак и всех. Троих только оставлю. Давай, езжай. Быстрей. Так, чё там? Преступника поймали. Все приехали домой. Все хорошо. Похищение. Филипп Санта сообщил, что его бывший партнер победил совместе с тремя вооруженными сообщниками, ворвались к нему в дом и стал требовать деньги. Мужчина не смог заплатить, так как всю наличку он держит в банке. А когда нападавшие схватили его жену и грудного ребенка, они увезли их в заброшенный дом на окраине пригорода. Велели через 3 часа явиться туда с деньгами.
Его зовут Рафаэль Саунза. 3 года назад мы вместе создали компанию. 2 первый год шли паршиво. Он шантажом вынудил меня выплатить его долю за громадную по тем временам сумму. Сейчас он, видимо, узнал, что дела пошли в гору. Так. И хочет вытянуть из меня еще как можно больше налички. Заявил мистер Сантос. Сейчас мы поможем тебе. Только подожди, приедут топчики. Убийство мотель. Менеджер мотеля увидел, как один из кассиров из номеров, которые заново. Менеджер мотеля увидел, как в один из номеров какие-то люди зашли, затащили неподвижное тело и сейчас с грохотом ходит по комнате, явно что-то разыскивая. Справитесь? Давайте справитесь. 67-й день. Как по краже отчет. 3 новых кадра. Ищите дальше. Так, на крыльце запрошенного дома стоит мужчина с пистолетом в руке и курит. Обойти дом и зайти с черного хода. В доме громко орёт музыка. 3 вооруженных мужчин сидят за столом, играют в карты. В углу сидит испуганная женщина с ребенком. Ну блин. Если они набросятся, то может быть кто-то погибнет, потому что он успеет выстрелить. И если выдернуть шнур из магнитофона, ну, из розетки, то он позовет, скорее всего, на помощь. Давайте набросим. Есть. Он не позвал на помощь. Убийство, мотель. Внутри номера виден свет от фонариков и слышны голоса преступников. Подождать, пока они сами будут. Все заорали, и стрелять никого не пришлось. Замечательно. Так уже скоро 3 часа. Завершаем день.
Boyd here, and I hope you have a hell of a good reason for calling me in the middle of the night. I'm sorry, Mr. Boyd. I'll call you back later. No, wait. You're the girl from the prosecutor's office. Lana, right? Yes, exactly. Oh, I'm so embarrassed, Mr. Boyd. The first thing Mrs. Broom told me about you is that you almost never sleep. I don't sleep too much either, so I thought I'd call you and apologize for last time. But it wasn't the last time, was it? Well, I've been going over our conversation in my mind, and I realized how stupid I sounded. You're the chief of police, and there's a strange girl calling you, saying she'll be the next city prosecutor, just to share the news, I guess. I must have sounded crazy. Not so crazy as you imagine, Lana. When I learned I was going to be police chief, my parents were already dead, and my only friend was working 1,000 miles away from Freeburg. Wife and kids were relaxing on a distant island in the middle of the ocean. Took me 6 hours to get a hold of them. But I had to share the news with someone, or I would have gone mad. All the more because I was surrounded by half a dozen cops who figured they were ahead of me for the job. I figured you were feeling about the same. It's like you're reading my mind. Now I'm like an outcast here. Most of them still think that Mrs. Broom was joking or trying to show her deputies that she's in charge of appointing her successor. But I know it's no joke. For some reason, I didn't doubt it, Lana. That's probably why I'm calling you. I know it's selfish. I'm sure your wife isn't too keen on girls calling you at night. My wife and I, well, we're not living together. Maybe I'm the loneliest man in town, and that's why you called, to talk to someone even lonelier than you, huh? Lana? You know, Mr. Boyd, maybe I'm an idiot, but until this moment, I didn't realize how lonely I am. Well, you're in luck, because now you can call me anytime. But if you do, you'll have to call me Jack. Jack? It'll take more than one phone call to get used to that. Well, we're not in a hurry, are we? True. Джек на нее запал. О, Мария, один пальчик вверх. Фу. Одубленувший пипец был. Так. Нет. Да. Да. Какого хрена? Не хочу Тиса отправлять туда. Да нет. Нормально. Иди. И на Марии полезать в задницу. Потому что дантист. Джек, я рад, что ты оправдал мои ожидания и принял свои игры, пока федерал гонится за собственным хвостом.
ты идешь по следу монеты, которые я бросаю на дороге. И на них еще остается тепло моих пальцев. Прости за убитого детектива, но мне не терпелось опробовать мою новую ловушку. Клянусь, больше это не повторится. Ага, и кто меня убит? И кто меня... Я, блин, забыл как. Ой, ё-моё. Ограбление. Аркадный зал. Такой-то. Компания подростков обчистила окраску видеопроката, когда продавец Бруно Бойс отключился в подсобку. Сотрудник магазина узнал одного из грабителей. Это тот завсегда. Чё? Зависает в зале игровых автоматов, понятно. На это дело поедет собаки и жилет. Да, блин. Жилет. Жилет, я сказал. Так. Теперь. Нет. Расследование. Серийный убийца. Банк, дом ветеранам, танцевальная студия, магазин, автосалон. Блин, как-то тут легко все было. Ну тут быки, значит, что-то связанное с мясом. А у нас есть мясокомбинат. Типа такого. Подождите. Мясокомбинат. И есть магазин так. Подросток, который подходит по описанию на преступника в одиночестве, играет за одним аркадным автоматом. Уточнить администратора. Поймали. Так у нас мясная лавка есть. Давайте в магазин. Дебрита. Вооруженное ограбление. В банке сработала тихая сигнализация. Предположительно внутрь проникли
от 4 до 5 вооруженных грабителей заперли двери. Внутри находится как минимум 15 посетителей, несколько десятков сотрудников банка. Давайте пока посмотрим еще. Ну так быки, тут явно прослеживается мясокомбинат или что-то типа того. Да, автосалон. Автосалон есть. О, да, автосалон есть. Надо спецназ отставить. Автосалон. Уезжайте. Блин, простите, я на драку не могу никого отправить. Так, отчет. Скрылся. Блин, мэрия мне сейчас даст. Давайте, хоть бы нашло. Поймали, молодцы. Ну чё? Не то место, да блядь. Тогда погодите, что еще может быть? Мясокомбинат есть. Ну что она делает? Может, танцевальная студия? Давай туда. Угроза теракта. На полицейской волне словили сигнал, похожий на переговоры террористической ячейки, которая готовится к теракту во Фрибурге. По радио удалось услышать лишь обрывки диалога. Судя по всему, зеленый змей из Юпитера собирается воспользоваться каким-то молотом пророков, чтобы устроить гигантский взрыв. Да это, наверное, ложный. Пожалуйста, не умрите никто. Я вас умоляю. Не надо умирать. Не то место. А что он в доме ветеранов, что ли?
так, продажа наркотиков. Владелец маленького продуктового сообщил, что на углу улицы регулярно стоят подростки, которые продают наркотики. Всем желающим я уже устал вам звонить, все без толку. Разочарованно сказал мужчина и положил трубку. Два новых кадра. Один кадр. Значок. Давайте пока в архив полезите. Пока в архив кражи. Детективы. Работаете. Ну давайте поджог. Откроем. Не знаю, чем туда. Кейсы. Этого. Заглавного. Как мы секретил лик. Начинается. Кокаин продаем. Boyd. Well, finally, Jack. I've been dying to reach you these past 2 weeks, but I thought I should give you some time to recover your strength. How are you feeling? Better than ever, Mr. Sand. Touched by your concern. Well, I hope this doesn't sound too sentimental, Jack, but while you were laying in a coma, I thought about our last meeting many times. It was such a fascinating conversation. You said it yourself. You're a true hunter. No, Mr. Sand, it was you who said that. Was it? Well, it doesn't matter. What is important, Kendrick told me a lot about you, Jack. But I suddenly realized that he didn't give me the whole story. Why is it you only want half? What are you talking about? Well, why is it you only want to make half? Not a whole million, just half. Not 100,000, but 5. It's a very specific figure. How did you arrive at that number? Well, I was looking at a house a couple hours outside of Freeburg, down the river. I figured to buy it, move the family, and set everything up, I'd need right around 500,000. It's not my style to take more than I need. Ah. I must admit, Jack, I imagined all sorts of reasons, but none of them were close to the truth. Are you disappointed, Mr. Sand? No, not with you, Jack. Quite the contrary. I respect you even more. Well, I'm glad to hear that, Mr. Sand. And now if you'll excuse me, I have to go home and get some sleep. Of course, Jack. I just...
но он и нажрался. Ладно, на этом я серию закончу. Всем большое спасибо, что посмотрели. Не хочу затягивать серии на часовые. Пускай получу так. Всем хорошего настроения. Всем пока. Не забывайте подписываться и ставить лайки.